Скульптура завжди вважалася монументальним та виразним видом мистецтва. Що сьогодні уявляє собою сучасна українська скульптура, можна побачити на таких заходах, як тріїналі скульптури, куди, власне, ми й приїхали. Цьогорічна тріїнала скульптура 2014 як і попередні, на думку організаторів, мала стати знаковим проектом в контексті розвитку сучасної української пластики. Перед організаторами виставки також, на їх думку, стояло одне просте завдання: презентувати кращі взірці української скульптури здебільшого станкової останніх трьох років. Найголовнішим для участі у тріїнале за правилами є талановитість і професійність художників, завдяки яким світ скульптури стає яскравим і захоплюючим, багатогранним, складним і від цього ще цікавішим для глядача та фахівця. Цьогорічні тріїнали взяли участь 100 авторів з усієї України. Яка вона сучасна скульптура? Ми вирішили дізнатися власне у переможця. Смотрели по залам, и если честно, вот если говорить, вот как вы выразились, выбрать что-то значимое, то, наверное, жюри как-то или отборочная комиссия не была слишком успешной, потому что есть еще много вещей, которые можно назвать откровенным салоном, есть вещи, которые мы уже видели не один раз на подобных выставках, есть вещи, которые совершенно вообще скульптуры назвать нельзя, это скорее декоративно-прикладное искусство. Разочаровало немного тренали. вы можете со мной согласиться? Если подходить с точки зрения негатива, то, конечно, можно найти, плохое, но если бывать вычленять... Да, да. мы хотели хорошее найти, но не нашли, кроме некоторых работ. А вот масштабно мыслить украинские скульпторы почему-то или перестали, или вообще не начинали. Ну, то есть взять любую работу, если, да, и превратить ее в масштаб памятника или там садово-парковой скульптуры, будет достаточно сложно, можно найти 2-3 человека. Я согласен с тем, в том плане, что... Э, скульптура должна обладать таким свойством, чтобы она смотрелась как в маленьком масштабе, так и если ее увеличивать в большом. Ну, эта проблема, конечно, ну, существует. Ну, вот эта вот mm -hmm. трансформация, ну, там, скажем, и, и модели, что-то масштабное. Ну... Такая ситуация у нас, ничего не могу с этим поделать. Ну вот я знаю, что художники часто говорят и оправдываются, я не имею в виду сейчас вас, а многих моих знакомых, и скульпторов, и живописцев, что э, в современном мире художнику нужно выжить, и для того, чтобы выжить или продать свою работу, она должна нравиться, быть красивой. Но уж если мы говорим о творческих работах, тогда все становится иначе. Но здесь на Триенале должны, по сути, быть творческие работы, но они все равно похожи больше на салон или на декоративно-прикладное искусство. Что это, лицемерие? Ну, может быть, это вот период выживания, может быть, сказывается тяжелость. Продолжаем выживать. Ну, не без этого. То есть, если есть возможность, человеку как-то, ну как минимум, разграничивать этот процесс зарабатывание денег и да, творческая реализация, то, скажем, даже в этом уже есть плюс. А если нет, то, то приходится, наверное, кому-то идти вот на компромисс с, ну, с собой, там, с обществом, ну, на поводу публики. Я задачи свои ставлю перед собой, если там, получается решать их, они решаются, если нет. Ну... Кстати, о задачах. Какие задачи вы ставили перед собой, когда делали этот триптих? Нет, это часть да? головоноги. Это как, там, ну, Есть четыре работы. Это мужские фигуры, еще есть две женские. То есть это две отдельные ну, серии. Ну, мне кажется, мои работы вообще очень доступны к пониманию. Там, спортсменка в здоровом теле, здоровый дух. То есть тут все просто и как бы, прямолинейно в лоб. А что вообще дает участие в триеннале, и э, насколько это важно для художника? Ну, ну, это каждый сам решает для себя, насколько важно. Там, ну, художник по-любому должен где-то показываться и общаться с работали, общались с пространством, с обществом, с людьми, там, друг с другом. То есть только в том, чтобы показать, продемонстрировать, а премия сама. Вот сколько она составляет, кстати, если не секрет? А сейчас ничего ничего не составляет. Это. Ведь знака суспильства. Ведь То знака. есть грамота и все? Ну, да, разве что, мы за деньгами пришли. Как вы думаете, что нужно сделать для того, чтобы пережить совок в так подобных мероприятиях, которые проходят? Да ничего не нужно делать, просто нужно жить и делать. А если он переживется, он переживется сам собой. Вы верите в это? Мое, мое дело не верить, мое дело работать.